Ребята, вам не кажется, что я немножко, ну, принабрал при вес? Ну, да. Ну, ладно. Йоу! Афиша Крок! 24! И мы начинаем! Едем! е бла Е... А ми починаємо з приємного. Ганьба, як кажуть у народі. І починаємо з приємного. Да, Лора, ми починаємо з приємного. А саме з нагородження переможців в недільному гості. Ми нансували та провели конкурс з Валерою, а переможець у нас. Альона Поварчук, заходь до 316-го кабінету та забирай приз від Валери. Це футболка, яка чекає саме на тебе. Ти великий молодець, а ті, хто не приймав участь, ті не молодці. Ну що ж, зараз найприємніша частина нашої афіші. Так до кінця ще далеко. А, да. да. <клес> Тоді крок Дайджест! Крок Дайджест! Здравствуйте, мои дорогие! На моих часах 27 марта и сегодня, к Международному дню театра, наша театральная студия «Пилигримы» подготовили свой перформанс. Давайте посмотрим, как это проходит и спросим мнение у наших любимых студентов, как они относятся к театру. Паша, ты у нас, наверное, очень сильно любишь театр, раз уж ты пришел сегодня сюда. Как, скажи, как ты относишься к театру? Шикарно. Ну не знаю. Я люблю выступления, актерскую игру, музыкальные номера, танцевальные номера? Вот, я вот, знаешь, ожидаю, когда вот будет какой-то участник или участники, которые меня смогут удивить чем-то вот не банальным, особенным. Скажи, пожалуйста, э -э, тебе понравилось выступление наших театралов сегодня? Вначале я, если честно, не очень понимала, что происходит, когда они там всякие звуки свои говорили. Нам даже порой было иногда смешно. <плес> Ценитель искусства Валентин. Валентин, скажите, пожалуйста, вы были сегодня на спектакле. Насколько сильно вам понравилось сегодняшнее выступление наших звезд? Изначально я очень скептично к этому отнесся, потому что я думал, это будет скучно и так далее. Ну, как обычно. Но мне очень понравилось. Есть кто больше я тебе был... понравился? Да, мне очень понравилась Карина. Вот у Алины и у Алены очень хорошо получалось, у Маши тоже. Но вот Карина, она вне конкуренции. Это было прекрасно. 205 замечаний ребенку. И одно, но большое. Желание кого-то убить. Не снимали. Заново давайте. А я, я, сейчас объявлю, вы так идите. А, нет, а сейчас к нам на встречу идут звезды сегодняшнего театра. Давайте встретим их. Да, все хорошо, <соторит> вот, сцены. вот. Мама, <соторит> Мама довольна, что девчата выступили. Простите. Так, так, конечно. Простите. Ой. Следующий, рубашка Руспомай. дорога. Понял, рубашка дорога. Звезды наши, девчонки, расскажите, пожалуйста, вот насколько театр близок лично вам? Ой, Що хочу сказати, хочу привітати всіх з Днем театра. Мені здається, що ми сьогодні були молодці, що ми реально достойно виступили, а театр це те, що вас оточує. Кожен день ваш це театр. Тому захоплюйтесь цим і идут, Іще одні актриси йдуть, і ми зараз і у них спросямо їх мнение. Блин, почти цветовая гамма совпала. Девчонки, скажите, пожалуйста, вы сегодня выступали на сцене, многие вас похвалили, Валентин отзывался от вас очень хорошо. Да? Правда. да. да. Боже, это, это тот что, самый мистер критик, колледжа? который мы ждали его комментариев. Что он сказал? Он сказал, что вы больше молодцы. <гас> Девочки, очень нас... приятно. Насколько вы считаете, вы молодцы? Вот, лично вы. Ну, по шкале. Какой? Э, по, э, по шкале э, так себе и молодцы? Молодцы. молодцы. Блин, не, не это, не подкопаешься. Я рада приветствовать вас в моей школе свадебного, свадебного танца имени Гольф, Вель, Вель, меня. Маша, скажи, насколько близок для тебя театр? Вообще профессионально я начала заниматься только здесь, но в школе пыталась участвовать везде, просто на немецком даже участвовала в сценке. Вот, да. Расскажи, пожалуйста, как сегодня все прошло? Ты сегодня выступал, сегодня блистал на сцене, рассказывай. Это было великолепно. Вначале нервничал, но под конец, знаешь, спичка зажилась и полетел. Полетел. Хорошо. Всем сегодняшним нашим звездам задаю один и тот же вопрос. Говорят, чтобы вот не переживать перед зрителями, нужно представить, что они голые. Представляли ли вы наших зрителей голыми? Знаю, как бы я это знала, то, напевно, бы не переживала. Представь, да, все сидят голенькие. О, oh, взагалі. Не знаю, я такое... Мне советовали, но я как-то вообще забывала, если я буду еще представлять публику голо, я вообще забуду и то, где я, и что я. И поэтому лучше просто смотреть, не смотреть на публику. Я старался, но понял, что это только мешает. Это мешает. Нет, мне повезло с зрением. Я даже в очках плохо вижу, поэтому для меня шибы уже не было. Не знаю, спасибо ребятам на свете. Мне так пушка светила в глаза, что я не знаю. Никого мы не видели, правда? Вот так вот. Люблю тебя, Женя. Да. Ну все, пока. Здравствуйте. Привет. Все это мне. А, мы уже пишем. Йоу, на, на моих часах 29 марта. Сегодня день рождения в колледже экономики права и информационных технологий. Что же нас сегодня ждет? Обещают танцы. Много-много красивых ярких эмоций, которые нам подарят наши участники, наши студенты, и мы надеемся, что так оно и будет. Давайте мы узнаем у наших студентов, за что же они любят Кэпит? Одним словом, что для вас Кэпит? Семья, друзья, люди, дом. Семья, любовь. Сына. Это веселье, друзья. Можно сказать, как семья. Это очень легко. Кей hey герлс, просто. Кэпит. Любовь и семья. Два слова, ну ладно <laughs> Кэпит для меня это одна, великая, единая родина Это наша семья кохання Это мой второй дом Опыт Семья Одним словом, за что любите Кэпит? Друзья Семья Атмосфера Люди Люди соцсовет За поддержку и, ну, поддержку друзей <laughs> Без слов Без слов Он любит без слова кепит. кепіт. я люблю тільки за те, що я тут зміг відкритися і знайшов ріб, які соновчалися таким, яким я є. Насправді, друже, за дружню атмосферу, за веселих, творчих, натхненних студентів, за прекрасних колег і взагалі за ту атмосферу, яка панує в нашому закладі. За все хорошее, люблю за людей. Тут очень классные люди. Я только что была на Олимпиаде, и там такие странные дети, реально очень странные. Вот у нас классные ребята все. И люблю за атмосферу. Очень. Дружелюбных людей. За свободу. За друзей. Это легко. За кей-герлс просто. И что бы ты пожелала в честь дня рождения нашему колледжу? Желаю больше танцев от Кей Girls. Это просто. Счастье. Закончить летнюю сессию. Больше любви. И пожелал бы, что виндали был. пожелала не опускать руки будущим активистам. Кохання, натхнення, процветания и долгих долгих роки виснования. Процветание и, наверное, развитие большого чтобы дальше приходили очень талантливые люди, показывали нормальные выступления, лучше, чем у нас, вот, и чтобы мы ими гордились. Это хэштег крутых, классных студентов, это большое одно слово и много любви. Присоединяюсь. Любви, друзей, долголетия. Чтобы всегда было... Блин! Ануанцики! Як завжди! З наступного його тижня буде у кроці проходити Ліга справедливості факультетів. І вона також. І перший етап відбудеться уже 3 квітня. Тут аудиторії. Ви читайте, а Лора розкаже, що ж буде у цих аудиторіях. Буде проходити брейн-ринг, де наші факультети зможуть позмагатися за титул найрозумнішого. Приходьте, вся інформація є у ваших кураторів, ми вас віримо. Феп, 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 феп. Ну, я вчився на фепі, тому феп, феп феп Ну і, і що ж? Думаєте, а нас... другий тур коли буде? Жаль? Другий тур, думаю, що один тур, їх буде три. Другий тур буде 6 квітня, в суботу, буде квест. Все, Побігаєте, позмагаєтесь. Приходьте, щоб всі були. Я 11 у мене тут список, я всіх бачу, я всіх знаю, хто повинен бути. Не буде? :11. Напевно, anyway, да. ну, на 11. На 11 до перехопки, да. Ще не відомо. Та на 11, Женя. А, ну на 11, да. Пока. Пока. В 232 и в 250. А что, не будет призив? Никто не идите, вас обманывают. Ничего, ничего. Йо! Крок того, Спугалась? Я испугал Лору.